Ярослав Пичугин, Москва. Воспоминания о детстве порой уходят со двора цепочкой причин и следствий. Вся жизнь проходит, как игра. И не было стихии и бедствий, а только солнце у пруда. Воспоминания о детстве, и говорит природа, да, за страницу дождя, и прольются короткие ливни полосой в этот месяц июль от Подольска до Гривна, когда сядешь за руль, и слетают деревья, пейзажи с водяной пеленой со стекла, налегке, без поклажи, мир предстанет виной. И не чьей-то случайно летящей, а конкретно твоей полосою, идущей из чаще по границе ветвей, на дорогу въезжаешь, как нищий, в поворот проходя, попадая сюда, в пограничье, за страницу дождя. Табель Петра. На подвижной лестнице Петрова я займу последнюю ступень. В лес войду за тучей багровой и на пень присяду, ясен пень. И летит, как листик из блокнота, табель этот в продолжении строк, как последняя старинная банкнота, отгулявшая сполна свой срок. Здесь звоночки все в литературе, словно бы проехавший трамвай, и Башмачкин там сидит в натуре, разломивший солнце каравай, и советник статский Фондорин видится в рубашке налегке, из чиновничьей слиняв конторы, с книгою спускается к реке. В том петровском табеле о рангах инвалидам передан костыль, словно старый дворник, все из шланга освежает вековую пыль. Но лесное чувство дворянина выйдет поохотничье из рам, и старинная ясней картина, и любовь к отеческим гробам.